Сейчас покажу, как прячут орехи желуди. То есть, ну вот, желудь, орех в снегу. Вот еще орешек лежит. И еще орешек лежит. Сейчас все оттаивает. То есть, сейчас оттает. Ну вот еще вот один орешек. Ну и кругом, конечно. Все вот. Еще вот там орешек лежит. В общем, белочки не голодают у нас в парке. Березовая роща.